эфире военная приемка, и в этот раз мы работаем в субтропиках на территории российской военной базы в Абхазии. Вон там впереди у нас Черное море, а сейчас мы идем по горке, где как раз в открытое море. Побольше всего поражает то, что эту работу проводит броневик. Как он идет по такой воде и почему он не тонет? Вот это загадка. Итак, главный герой нашей сегодняшней программы – российский бронетранспортер БТР. The BTR is the workhorse of the Russian army. No proof is needed. Whenever a Russian trooper is around, you're likely to see a BTR beside him as well. Everyone in the army knows this vehicle. You may wonder what is so special about this BTR. Well, check out the new type of entertainment which is on the rise in Europe. This was shot in Holland. Here we see a convenient tourist bus cruising around the city. And then with a gentle move of the steering wheel, it goes into the water and turns into a boat. The developers proudly claim that their bus boat operates equally well both in water and on land. This is true, but all these Western amphibious bus boats can hardly be compared to Russian armored personnel carriers. Although the BTR is not a bus, but rather a minibus, but just imagine how hard it was for the engineers to develop an amphibious armored vehicle that can move at tremendous speeds. Protects its passengers from mines and a hail of bullets, and stay afloat. The BTR, the unsinkable armored vehicle. Сегодня мы будем поджигать наш БТР, мы будем проливать его водой, мы устроим ему такие испытания, которые до военной приемки, если где-то и переживала эта машина, то только на войне. Так что наши сегодняшние условия работы будут максимально приближены к боевым. We'll also test out its firing rate. And pack it with passengers in armored jackets to its full capacity and drive it around the area like this. Finally, we'll show you the Boomerang, the next generation APC to replace the current versions, still unknown to the general public. Only in today's episode will we talk to the executive director of the military plant about this vehicle, which is still being kept secret. Этим фильмом о самых необычных испытаниях самой массовой, самой популярной, самой распространенной бронемашины нашей армии телеканал «Звезда» продолжает цикл программ «Военная приемка». Combat approved. Ну что, мы находимся на горной реке. Здесь еще мелко, вот там уже настоящая большая глубина. Впереди Черное море. Наш экипаж задраил люди, и мы держим курс на фарватер. На самую глубину идем под мост. И по этой горной реке сейчас попытаемся сплавиться до самого Черного моря. Mountain rivers are usually popular with those who enjoy rafting or paddle boating. But we'll go rafting on a BTR. Tourists and TV viewers will be jealous. We're in Abkhazia, once a booming nationwide resort. Which means palms, magnolias, pebbled beaches, and mountain spiral roads. And of course, troopers of the Russian military base number 7 in Abkhazia. They're great guys, by the way.
And so, we set off and passed by such cities as Pitsunda and Gagra, Likritsa, and the new Athos Caverns, heading off the beaten track, so to say. Сейчас начинается самый интересный момент. Мы входим в реку. В этот момент БТР не плывет, он идет. Рядом с нами второй такой же, оба красавцы. Без проблем прошли, но здесь галька на дне, да? Да, каменистое дно, твердая поверхность. Самое сложное для него что? Самое сложное, если преодолевает машина, когда кровь преодолевает горную преграду. Вот и как хорошо. Все нормально, нормально. Грамотно действует экипаж. И вот сейчас второй БТР встал в роли порога поперек реки. Oh well, we jinxed ourselves. Our second BTR got stuck in a deep spot. But not for long. Ну что, наш второй БТР с операторской группы на борту выбрался и подбирается к нам. Так что наши предположения о том, что они застряли в этой реке, не оправдались. Все-таки... Меня волной за нами закрыло. То есть тебя самого отбросило, да, туда? We failed to get through, so we're taking this place by storm once again. To be honest, we're doing this only for a pretty picture. The water level is above the wheels. The river is not that broad, but trust me, the current here is very strong. The worst thing is that armored vehicles have to pass through unknown waters. They can float, but if the bottom is too swampy, an armored vehicle will simply sink underwater. It happened once when we stumbled upon a tree stump in the middle of the lake near Azamas. Trust me, you don't want to repeat the same scenario. Теперь пытаемся проехать еще раз эту речку. Наша цель — кипяток. That's right. At this stage, we need to get into the rapids, just like the magic horse from a Russian fairy tale did. In our case, we don't need to boil water in huge pots. There is a hot spring. Here it is. But it will take some time to get there because it is situated on the other side of the river. Видите, река, течение большое. Мы набираем максимальную скорость и на максимальных оборотах преодолеваем. Я хватаюсь за пушку. Как вы думаете, сейчас накроет нас? Нормально. Но без проблем БТР проходит это небольшое препятствие. Держись. Ага. Now is the time to show you the vehicles we have chosen for today's experiment. This is the BTR-82 version AM. Do not confuse it with the 82A. Visually, it's hard to tell them apart. They both have 8 wheels and the same hull. But the 82AM is a simpler version. Essentially, the BTR-82AM is a refurbished BTR-80 with a new weapon station mounted on the roof. But the 82A is a different story. It is fitted with a powerful engine, an air conditioner, and a splinter screen inside the cabin. This is so far the best BTR to be produced. Я вам скажу без секрета, за последние 6 лет на БТР-82А, ну, порядка, наверное, 700 изменений, направленных на улучшение... 700 изменений. 700 изменений, направленных на улучшение тактико-технических характеристик. Поэтому можно смело сказать, что эта машина, она в себе содержит уже весь творческий потенциал всего нашего и инженерно-технологического центра. 700 modifications mean a completely refurbished off-roader. In comparison with the outdated BTR-80, the BTR-82 has a better firing life, terrain crossing capacity, reliability, resourcefulness, and mine protection. But they stayed true to the standard configuration, an elongated boat-like hull and 8 wheels. The BTR-60 was the first armored vehicle with this design.
The BTR-60 was first produced in the 1960s and is still considered to be the most widely used armored vehicle, being deployed in 47 countries around the world. It was the first amphibious APC equipped with a small arms protection system. 50 years later, an amphibious armored vehicle is nothing out of the ordinary. Ну что, обычной водой мы БТР испытывали, морской водой испытывали теперь кипяток. Вот температура этого источника в этом месте. Михаил, пойдем попробуем, какая здесь температура. О! Горячий, это кипяток. Термальные источники, Абхазия. Мне кажется, многие военнослужащие завидуют вам. Да. Так, ну что мы видим? Наш БТР проливается кипятком. Правда, к сожалению, только ходовая. Now a reminder. Russian military vehicles are geared to endure temperatures ranging from minus 60 degrees Fahrenheit to plus 120. But some vehicles are heated up to 150 degrees Fahrenheit. But this is a far cry from what we have here. This is like being in a sulfurous sauna, which inevitably corrodes metal. Совершенно без проблем. Вот такие испытания, я думаю, не может предложить ни одно предприятие. У нас обычно плюс 60, а тут вода под сотку. This is what we call a contrast shower. First, we heat up the vehicle, then we go back into the ice-cold mountain river. But here's a problem. The closer we are to the sea, the deeper the stream bed. Какая глубина у нас там была, как думаете? Это больше 1,5 метра. Вас-то накрыло, нет? Да, весь мокрый. Потому что меня вообще с головой. We spent half of the day rafting up and down the river until we finally reached a place we couldn't get out of. А, тут вот в чем проблема. У нас песчаное илистое дно. Вот самая большая засада для этого русского броневика. This swampy pit is a real trap. We had only 65 feet left to the sea, and then our BTR got stuck in salty water. The wheels are spinning at idle. Even the water jet cannot put our vehicle into motion. We examined this area in order to find a way out of this swampy trap. We failed once again. Хорошая глубина. Reminds me of a fairy tale. Turn right and you sink, go back and you'll be barefoot. Go straight ahead and you'll be dragged into a whirlpool. Вот здесь хорошее дно, крепкое. Вот сюда надо идти, потому что там легко вычесть, прям плотное-плотное дно. We got stuck right in the middle of the river. So the crew from another BTR comes to our rescue. Rescue mission is underway on the bank. So, what can I say? I spent 3 hours inside a BTR on shore. It was nice and warm in the cabin, and we definitely would stay there overnight if we didn't have to hurry. Many people would die for such romantic nights. Плавает у нас сегодня примерно где-то до 10 км в час мы его разгоняем по воде. Понимаем, что это колеса, которые не наносят вреда асфальту. Значит, эта машина может пройти на своем топливе, запаса хода хватит на 1000 км. И, безусловно, мы не разрушаем асфальтовое покрытие, что, на мой взгляд, является огромным преимуществом перед гусеничной техникой. Также, если мы говорим о каких-то действиях, значит, у нас 4 колеса с одной стороны и, соответственно, 4 с другой. Если выходит одно из строя, то машина продолжает дальше ехать. Well, let's check it out. Our first experiment is called 7/8. Though the eighth wheel is the hardest to remove,
With the BTR weighing 16 tons, a carjack will hardly be of any use, which is why Military Base 7 has a whole truck at its disposal. Looks like your average Ural truck, but in fact, it's a recovery vehicle. We call it Kettle for short. But this jack on wheels can not only lift a BTR, but even take it to a workshop unit. В эфире военная приемка. Мы по-прежнему находимся на Черноморском побережье. Если обычные люди здесь отдыхают, то мы работаем и продолжаем испытывать нашу российскую военную технику в самых экстремальных условиях. Александр, я прошу вас выбраться чуть повыше. Давайте покажем зрителю, что сейчас мы едем всего-навсего на семиколесном БТРе. Приходилось в реальной ситуации вот так же? Да, однажды случалась такая ситуация, что нам приходилось заканчивать совершение марша на семиколесах. Проехали вполне благополучно. Максимальную скорость какую тогда разгоняли? При совершении марша около 50 км. 50? Так точно. Ну что, в таком случае мы достаем нашу маленькую камеру и с Александром сейчас поставим рекорд и 60 дадим. Постараемся. Я держусь. Поехали. Stopwatch. We're picking up speed. Once again, there are only 7 wheels out of 8. The main thing is to hold on tight and put fear aside. 30, 35, and we set another record, 40 miles per hour. That's 37 miles per hour. Not bad for a vehicle without one wheel. But combat approved never settled for second best. So then we remove one wheel after another until there are only 4 of them left. Ну что, давайте покажем, чего мы добились. Отсутствует колесо одно, с этой стороны другое, то есть у нас здесь 2 колеса. Командир машины подтверждает. Теперь я прошу нашего оператора подойти с обратной стороны. Мы видим, что точно так же. Здесь всего-навсего 2 колеса. Александр, твой прогноз. Поедем. Поедем? Определенно. Ну что, давай. Вся надежда на тебя. Двигайся, только привет. Медленно. We remove the wheels in such a way as to keep the weight forward and strike a balance. But it had no effect whatsoever. И что мы видим? Бронетранспортер совершенно спокойно, не напрягаясь, даже не касаясь, как это правильно редукторами называть? Редукторами. Все же травы немного. Совершенно спокойно движется параллельно нашему Черноморскому побережью. Как ты думаешь, если бы сейчас начальство разрешило, на какой максимальной скорости мы могли бы вот так идти? Честно, ну, глядя на это все, до 50-60, но потом останавливаться будет сложно. If you hit the brakes, the vehicle will tip forward. So we decided not to take any risks. But we removed another wheel, and now there are only 3 of them. Sadly, this didn't work as we expected. The axles could spin, but the vehicle wouldn't move. Still, 4 wheels out of 8 is not that bad after all. So even if the BTR loses 2 wheels on each side in battle, it'll still perform its functions. This is where a huge advantage of wheeled vehicles lies. Если это гусеница, мы понимаем, значит, происходит порыв гусеницы, и, соответственно, машина останавливается тут же. Если БМП наезжает на мину, и гусеница отлетает, то здесь мы продолжаем движение. Безусловно. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой. Such mobility in a combat environment can save many lives. But how many exactly? Another question arises. What if we pack the vehicle with troopers to its full capacity? Push it to the maximum. Originally, the vehicle was designed to accommodate a 2-man crew, the driver and the commander. There is enough room for 7 more people in the main section. Make it 9 in total. But there goes the 10th, the 11th, the 12th, the 13th, and the 14th. Look at them, no one is empty-handed either.
All the participants in our experiment are wearing armor jackets and helmets. They carry full ammo packs and are armed with weapons. There are already 19 of them, but there is still enough room for another two, so we ask them to join the rest. That's it, no more room left. Just think about this, 21 troopers instead of 9 packed like sardines in a tin in one vehicle. Uncomfortable, but this is not the worst thing in life. Теперь, что касается боевого применения, здесь, в Абхазии, прямо на берегу моря наших бойцов учат, что делать, если вы идете в колонне на БТРах, и вдруг на эту колонну совершается нападение. Итак, мы видим, что колонна уже подошла к заранее заготовленному нами месту. Сейчас произойдет что? Сейчас произойдет нападение на нашу колонну, обозначенное по плану подрывом управляемого фугаса в голове колонны. Сейчас вы видите, колонна подходит. Это у нас сработал управляемый фугас. Да, произошло нападение на колонну. Командир подразделения принимает решение отразить нападение и вступить в бой. Давайте сейчас покажем. Наша колонна из трех БТРов разошлась в три разные стороны. Бойцы прямо на ходу выходят. Из чего они бросили вот эту дымовую шашку? Значит, дымовая шашка – это прикрытие подразделения, которые спешиваются для того, чтобы противник не обнаружил рубеж спешивания и вступления в бой. According to the scenario, motorized infantry from Russia military base number 7 is being attacked by special forces hiding in the palm trees. Look how the troopers engage in battle, but always keep going. Everybody and everything is in constant motion. They're shooting right on the go. Давайте в этом месте обратим внимание на конструкцию вот этой ступеньки, которая была создана, по-моему, по результатам афганской войны, когда люди выходили из БТРов и попадали под колеса. Да, это специально сделано. Причем в этой ситуации и сама дверка является как... прикрытием. The first BTRs didn't have that kind of a step, and we paid the price for it, especially in Kabul in 1979. When the troopers who would later join the special unit Vimpel stormed the Tajbeg Palace in BTR-60s. Вот он, БТР-60. В наше время машина морально устаревшая, конкретно этот экземпляр и вовсе можно считать антикварным, но для 1979 года это очень даже современная техника. Первый советский четырехосный бронетранспортер. Но у этого бронетранспортера есть один недостаток. Обратите внимание, крышка для высадки десанта открывается вверх. И таким образом штурмующая группа сразу оказывается под встречным огнем. И укрыться от этого огня невозможно. Да, здесь предусмотрена и боковая дверца. Но, во-первых, она узкая и неудобная. И в такой ситуации бойцы опять оказываются под встречным огнем. Так вот, этот афганский опыт был учтен, и уже в следующем образце бронетранспортера, это БТР-70, дверь для высадки десанта была сделана совсем по-другому. Вот, бойцы спецназа оказываются сразу под прикрытием брони. The BTR-70 was deployed in Afghanistan a year after the war broke out. Its armor and engine got upgraded. But there was no step, which kept causing troopers to get run over. This was soon fixed, and then the BTR-80 came into being. Now the BTR-82 has taken its place. Ну вот, пожалуй, главное отличие старого БТРа, БТР-80, от нового – это калибр. У 80-ки всего-навсего 14,5 мм. Что это такое? Да это пулеметы, совсем другой уровень. Это пушка 30 миллиметров, парни. Давайте покажем, что такое тридцатка. Если к этому добавить, у этой пушки 3 темпа стрельбы. Малый, средний, большой, вы понимаете, что это настоящая убойная сила.
Another crucial distinction of the modern BTR is its weapon station. Before modifications, the main gun was positioned in the turret, but now it's right inside the module. On the one hand, it is very convenient. It works perfectly well at night, and it is well built, but there is one problem. You need to get outside to reload the gun, which seems almost impossible under enemy fire. Заряжение происходит двумя подходами. Нужно сначала загрузить ленту, после этого поставить его в рукав подачи и зарядить в саму пушку. После заряжания в пушку пользуются обычно отверткой и выколоткой. The BTR is not geared for protracted combat, and it is not supposed to be in such combat. It is neither tank nor a BMP. It is a troop carrier. It is like a minibus hidden behind armor. It transports the troopers, supports them, and then retreats. Still, loading the gun without having to leave the cabin is safer and way more convenient. Now picture this. Instead of attacking, the BTR is being attacked. Think back to the BTR-60, once we raked it with the cord machine gun at the training area in Kavrov. Поехали. Видимо, вот вошла одна пуля. Да, да. Там она вышла и полностью посекло осколками. Да, попрошу обратить внимание, пуля пробила оба борта БТР. The BTR-60 is also vulnerable to a sniper's rifle. While the new BTR-82 is impervious to it. But when it comes to such a powerful weapon as the cord machine gun, only front armor can assure proper protection. Rumor has it that there is no other armored vehicle in the world that can do such a trick. And I am sure not all wheeled vehicles can survive what our BTR is about to go through. Fire. Итак, мы переходим к главному эксперименту нашей программы. Сейчас наш главный герой БТР-82 пройдет проверку огнем. Специально для этого мы построили вот здесь огненное поле. Я прошу бойцов подойти и начинать зажигать вот эти огромные костры, чтобы вы понимали, какой здесь будет ад через несколько минут, когда все это загорится, когда будут гореть эти покрышки, дымовые шашки. Специально для этого мы тянем за собой вот этот легковой автомобиль. Подразумевается, что через несколько минут он просто должен здесь гореть в этом аду. А вот что произойдет с БТРом и как он справится с этим заданием, вот это, наверное, главный вопрос нашего эксперимента, который начнется буквально через 5 минут. While we're waiting for the fire to intensify, I should explain that the temperature of the flame depends on what is burning. Wood burns at 1800 degrees Fahrenheit, while rubber burns at almost 2700 degrees Fahrenheit. At this rate, even metal starts smeltering. Our fire will be twice as hot as a wildfire. Ну вот наше огненное поле, наш обещанный огненный ад потихонечку доходит до совершенства, но этого мало, считаем мы, для такого серьезного масштабного исследования. Чуть позже мы подожжем еще вот эти огненные ворота, так что осталось еще несколько минут, прежде чем наш герой пройдет сквозь вот этот, повторюсь, огненный строй. Skeptics may find our experiment unrepresentative since the fires and tires are too far away from each other. But trust me, the air in between is so hot it almost burns the skin. Moreover, the black smoke just makes you want to suffocate. О, оказывается, не так-то просто. Все, мы подожгли наши огненные ворота, повторюсь, именно через них, буквально через минуту с небольшим, пройдет наш главный герой. Так что все, готовы к эксперименту. С
какой скоростью ты сейчас здесь пойдешь? 5-7 километров в час. 5-7 километров в час. Как ты будешь ориентироваться? По тримплексам. Впереди у меня есть вид. Давай, тогда, значит, предупреждаю заранее. Ворота сложились. Работа усложняется. Закрываем люки, задраиваем. Все. Все очень серьезно. Поехали. This corridor of fire is about 160 feet long. The temperature inside the cabin can be compared to that of a sauna or even the oven. The fumes can make it twice as hard. The smoke is so thick you can't see a thing. Ну что? Начинается наше сложное испытание. БТР уже вошел в зону огненной полосы, а вот автомобиль, легковой автомобиль, он движется прямо. О! Ух ты, как! Что с ним сейчас происходит? Он движется прямо по огню, по костру. БТР прошел совершенно спокойно, а автомобиль наш горит. Мы видим, что практически у него уже загорелась вся пластиковая начинка. Я прошу оператора зайти с этой стороны, чтобы показать пламя. The car is ablaze, but the BTR withstood the test. Even its wheels are intact. We have asked the driver to go into the fire once again. Мы уверены в силе нашего героя, в отличие от легковушки. It's all in flames. You can't even go close to it. The flame is literally destroying the metal. The wheels, the cabin, the trunk, everything is on fire. Our BTR is intact. Ну теперь, когда вы поняли, что все эти испытания для нашего героя, для БТРа, вообще не испытания, давайте продемонстрируем возможности пожарных 7-й российской базы наших военнослужащих на территории Абхазии. Проливаем, понеслась. И вот к вопросу о безопасности нашего эксперимента. Вы видите, что на площадке работает противопожарная служба, у нас есть автомобиль, отвечающий за медицину. Все предусмотрено для того, чтобы обеспечить безопасность. While the fire brigade is busy extinguishing the car, I'm trying to have a look at what is inside the cabin. That is when I have a striking realization. The hull is scorching hot. I cannot put my hand on it. I had to ask the fire brigade to pour cold water over it so that I could open the door and show what we had in store for you. Во время этого эксперимента все время в машине находился самый ценный, это не груз, это больше самый ценный участник нашей программы Екатерина. Даже девушка совершенно спокойно во время этих огненных забегов. Спокойно или неспокойно? Ну, не очень спокойно. А почему? Дымило. Дымило? Дымило немного, но мы не включали систему жизнеобеспечения, мы ехали просто с закрытыми люками. А при желании могли бы... Если бы мы подключили, то, наверное, в машине был бы идеальный воздух. И вот теперь, когда наш эксперимент уже закончился, это к вопросу о температуре, которая здесь была. Посмотрите, что стало с нашей камерой. Она поплавилась, но, судя по всему, продолжает работать. Давай, дружище, ты сможешь. So our BTR has gone through fire and water and an awful lot of both. It's almost indestructible, but it does have one major flaw. Afghanistan, a military equipment cemetery. Upon taking a closer look at the wounds of these steel beasts, it becomes evident that mine explosions and grenade launchers caused the most damage to these vehicles. For that reason, you can often see troopers sitting outside the cabin, rather than inside. It was enough to shoot a grenade launcher just once to kill the whole lot.
To minimize the risks, a new generation of BTR called the Boomerang is being developed. But its interior, tactical, and technical characteristics for the most part are still secret. But I can let you in on some things. Здесь защита, она такая, знаете, многослойная, да, то есть некие панели. То есть мы сегодня используем здесь и керамическую, и алюминиевую броню, и металлическую броню, некий такой комплекс, который позволяет, естественно, гораздо при том же весе иметь гораздо более высокую баллистическую защиту. The Boomerang is not just any armored vehicle. It is a real infantry fighting vehicle. Look at these plastic models. You can already tell that it's going to be much more powerful, and its armor is way more durable. Здесь также повышенный уровень там шумоизоляции и гораздо, так сказать, удобнее посадка-высадка, потому что идет посадка и высадка через заднюю аппарель, которая отбрасывается на гидравлических, значит, направляющих, и они открывают и закрывают, где удобно выходить и заходить в эту машину. By the way, the same design was introduced to the newest T-15 Armata. По обитаемости, количеству экипажа и пассажиров внутри. Здесь сколько? Больше, чем БТР. Более того, эта машина может более чем 1000 километров легко пройти, где людям будет достаточно комфортно находиться внутри. То есть эта машина сделана для пехоты, то, чего не было давно. With all that, the new vehicle operates much better in the water. Remember what I said in the beginning? How hard it is to develop an amphibious armored vehicle? Well, we've tackled a very difficult problem. This vehicle received larger caliber guns, a better engine, more durable armor, and mine protection while still maintaining its performance on the ground. Sadly, we didn't have the chance to check the Boomerang out, but fear not. We're bound to show it in future episodes. Combat Approved will watch for this development.